Ой, как хорошо на даче. Ты что? Эй? Здесь есть кто-нибудь? Кто стучал? Может, на крыше? Нет, на крыше никого. Странно, я же один на даче живу, никого нет. Здесь тоже никого нет. Тогда кто стучал? Здесь никого. Здесь, на кухне, под столом никого нет. Странно. Да кто стучит? Во дворе в кустах, может, кто-то есть. В кустах никого. Кто-то в пшенице прячется? Нет. В пшенице никого нет. В картошке тоже никого не прячется. Чучело. Ты как? Ты кто? Я же голема не спавнил. Он что, мои тыквы разрезал? Так. Я потом от этого голема избавлюсь, а пока... Так, овечка, иди. Шерсть как ковер. Всем привет! Я сегодня буду вам показывать свой мир последний в Крафт Вегасе. У меня есть еще один мир, и я его сейчас покажу. Итак, вот мой второй мир. Дом мой второй, как я его построил. Дорога из алмазов, изумрудный забор с алмазным. Небольшой лабиринт и дом. Клевый дом. Здесь у меня небольшой складик. Здесь у меня небольшое зачарование. А здесь я всегда сплю. Балкон, где я смотрю всегда на жителей. И турбаза. Я турбазу построил по воспоминаниям, когда я в школе ездил на турбазу. И там было не так весело, там даже не у костра не посидишь. И там мы сидели не в таких домиках, я просто построил. А вот, вы знаете, вот таких вот домах, которые сейчас живут, в пятиэтажках, типа такого, типа общежития, типа. И там так скучно было. А я-то думал, вот будет типа такого. Таких вот клевых домиков с костром. А такого нифига нет. Это печально. Ставьте лайки, если у кого-нибудь были такие лагеря. Ну а на этом я прощаюсь. Всем удачи и всем пока.